Ой, вообще. О, добрый вечер. Еще раз. Говорю, добрый вечер. Так точно. Что так точно? Не могу с ним согласиться. А, ну ладно. Что вечер добрый? На чем общаетесь? Можем обо всем, если знаем о чем. Я из города Рог. вы откуда? Родом посел городского типа Боровая Харьковской области. Угу. Жили Артемовск-Бахмут. Учились в Донецк, Донту. Угу. Сейчас Москва. Понятно. Давно в Москву переехали. 10 лет назад, с 14 -го. Ага. А русский мир звали в Донецк. М? Русский мир в Донецк звали или нет? Какой русский мир? Я как наоборот, только начал, начал там вся эта канитель, сразу лыжай намаслил. И... Куда? В Москву. Потому что. Да, конечно. В сторону агрессора. А почему? Почему не в сторону Какой Киева? Ну, да, сюда... ой, Господи, сейчас агрессор теперь уже. А, а 10 лет назад где он был? Кто? Почему 10 лет назад это было не агрессор? Агрессор. Почему 10 лет назад никто об этом ничего не говорил? Все только «Ой, хорошо, все прекрасно, все замечательно». Кто говорил, Кто говорил «все прекрасно»? Сейчас я договорю. Да, я... Никто не говорил. Никто ничего не говорил. Все все замечательно. Мы ни... Никто не говорил. Никто ничего не, по... не, не постил, не выкладывал, что «Ой, в Донбассе люди живут без света! Ежкин ты коромысла! Что творится?» А потом такие, опа, на в 20. когда, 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 когда хрень это все началось? В 22 -м? Я просто новости не смотрю. В 14-м. Просто... не, нет, нет. Теперь все знают, что это началось в 14 Именно я, с 14-го года. Всегда, я всегда это знал, что в 14 году началось. А, ну вот, вот. Это, М -м. это хорошо. Жалко людей с 14 -го года, что они с 14 -го года там без света живут. М -м. Без воды. Без... Лю -людей, людей жалко, сепаратистов не жалко, которых, которые, не было которые звали «Русский мир». Там ни России не было. В 14. В смысле России. Не в 14. В смысле России не было. А российские флаги там как появились? Там не российские были флаги. Были. Гуглим. Гуглим флаг на флаге России. Герб есть. Что? что Гуглим мы показываем флаг ДНР и ЛНР. Я сейчас покажу. Я сейчас покажу. Просто, да. У меня сейчас стрим как раз вот. Люди не знают я. Давай. Да, я им показываю. Там герб... Сейчас, даже сейчас, сейчас. В России даже герба на флаге нет. Сейчас, сейчас, Немножко сейчас. Э, митинг, э, митинг, наверное, в Донецке, да? Там, где Губарев был. Я не видел. Вот не это видел, нет. да? Флаг, флаг сейчас, ДНР, сейчас, ЛНР, сейчас, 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 сейчас. Да, мы ждем. Да, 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 да. Ну вот, какие флаги тут? Не видишь? Ну так это российский флаг, три, вот этот двуколор, который... Не, дву, э, не, не, не двуколор, вот вот смотри. Вот, вот, это какие флаги? Российский флаг. А там герб, герб видно. Не, Нет и... тут э, герба, ты, ты о чем? Ну, хорошо, герб не видно, согласен, хорошо, российский флаг. Ну, вот тебе смотри, вот возле памятника Ленина, вот, это какой флаг у тебя? Вот смотри, возле Ленина. Россия. Ну. Спорить не ну, а, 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 баб, а бабка вот это держит, какой флаг? У вас же а митинг, у вас же там митинги в Донецке проходили не за то, что там быть с чем-то а с Киевом не согласны. У вас митинги проходили, Губарев вышел, говорит, мы за присоединение к России. Он же ж думал, что по-быстренькому Россия так же само присоединит Донецкую и Луганскую область, как Крым. Ну, что ты, слушай, ты там был. Ты я точно смысле смысла не знаю? Ты Начнем с этого, я не политик. Подожди, что ты заднюю включаешь? Я Чувак. Не включаю заднюю. А, а что ты? Ты мне рассказывал. Мне... Ты же мне... говоришь, ты там был. Где? Ну, где? В Донецке был в 2014 году. С 2014 года я уже не там. Я вот в 2014 году указал. И... Когда ты уехал в 2014 году? В декабре. В декабре 2014 -го года? Да, в Артемовской я уехал. Артемовской. Так, а... я уехал так а это еще. Декабре. Подожди, такая это еще было в этом, скажи, сейчас, э, э, март месяц. Не, в марте месяц этого не было. В смысле в это месяца было? Не, вот-вот, вот, вот теперь вы уже, как говорится, гражданин 7 -го э -э... марта захват администрации. Да. Что ты мне рассказываешь? Да Губарев выходил, митинги Я... ездили эти, курсировали автобусы с Ростовской области, завозили приезжих, потому что местные не хотели ходить. 26 апреля многотысячный митинг в поддержку Украины. Нет, был, не было ничего, не было ничего. Было тихо, спокойно в Донецке. Мы учились. Март. что ты чешешь? А, б... Господи, как, как на сука, я на, на русском, честно слово, живу столько лет в России, на русском до сих пор месяца не знаю. А, ну давай, а, давай этот, давай разговаривать украинскую мову было б... б... Я забываю. Нет, ну д... давай, С... правый С... Слухай, я зрозумів, тобі незручно розмовляти російською мовою. Давай розмовляти українською. Я мову. Я можу і на російській мові розмовляти, але є той момент, що я місяці не знаю російською мовою, як вони йдуть один. Ну трохи. добре, називай українською, я розумію. Про який ти... Е, про бе, про березень, березень, квітень. про який Березень, ти? господі, так. Да, ну, березень, березень, березень квітень, травень. А далі? А далі? Послід, після травня який місяць іде? Mm. Господи, я вже забув. Що значит? підожди, ти ж сказав, ти російський, ти ж російський. Червень. Червень. Подожди. Червень, липень, серпень. Червень, липень, чи липень, а пізніше червень. Ні, червень, липень, серпень. Зар, зараз який місяць? Липень должен быть, или червень. Ладно, я понял, ну сделал меня. Сделал. Все, не вопрос. Я просто начнем с этого, я уже давно на украинском не разговариваю, потому что здесь все. Так ты ж, ты ж попытался сумничать. И ты сказал, что ты. Ой, я не знаю, как на русском э, месяца. Ну, вот ну и... на, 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 на украинском я правильно сказал. Берзонь, квитень, травень, все. А после а а травня. А дальше как бы меня не колышет. Я сразу. Да. Ну і що ти. ти Як ти вважаєш Путін правильно зробив, що почав свого? Ну, з якої сторони, смотрите, начнм з цього я не політик. Так ми розмовляємо українською чи російською? Можна розмовляти на українською? Ну так давай розмовляй розмовляю українською. По-перше, по я не політик. Так. Це по це по-перше. Угу. По друге, він це зробив для того, щоб зробити коридор до Крима. Це. За стратегічної дуже важливо, по-перше. Угу. І по-друге, віддалити свої границі держави. Як, як же як, як ж їх віддалити? Як він, е, включив... ну, якщо в тебе є територія, скільки там Донецькій області, я не пам'ятаю, угу. іде іменно сама область, то якщо ти під твоїм контролем, то це, це територія. І це територія до Росії, uh -huh. якщо там немає військових України і других держав, то це твоя територія, і ти маєш над нею контроль, і ти видали в границі свою першу, ну, господи, я не могу. первоначальні границі зробив второй як говорится. Так, как, а какая разница? Ну, он отдалил границы, но он же все равно, это получается, граница. ну, ты не въезжаешь, да? Нет, это ты не въезжаешь. Это, это области, это как, как Крым, это А, история. то есть он эти области делает пустыней, правильно? И делает э, санитарную зону, как он сказал, да? Не, не, они живут, не? мы живем. Ну, В смысле, мы живем, как, как мы как живем? Крым. Как Крым, как Крым. Как Крым то же самое. Под... Как Крым. Крым, Крым, Крым нужен России для двух вещей. Это корабли, и это... Я понял, с политикой немного туговато, и это торговля. У кого? У меня туговато с политикой. Ну... Не, у меня ну, с политикой ну, все окей. Ну, так я же говорю, это, это корабли, это mm. военный флот. Какой военный это флот, торговля. который Украина уже вывела из Крыма? О каком флоте идет речь? российский у военный Нет, у его в Крыму уже последний не, последний не. ракетный крейсер или этот корабль вывели оттуда хорошо это торговля что торговля торговля а, торговля. а, а через новороссийск нельзя Россия. было торговать не, не. Среди, Средиземное море это миллиарды миллиардов долларов в год Какое средиземное как, море? Какое если, если есть у, у страны выход к Средиземному морю, это торговый путь, а не вот это вот обход километражом. Почему Колумб, говорят, Колумб Америку открыл? Он хотел чего, найти. Чего-чего-чего? Подожди, что, Куда ты, ты не в ту сторону педали крутишь? Подожди, подожди. Средиземное море, если есть выход к Средиземному морю. А, море, у, а, да, у страна. а у России, если бы Россия не контролировала Крым, у России выхода к Средиземному морю нету. Ну, практически нету. Почему? Нету торгового. А как, а как попасть? Как попасть из Черного моря в Средиземное море? В смысле? Я, блядь, что-то либо я бил, либо я уже что-то путаю нахуй. А ну сейчас. Наверное, что-то затупил уже натуре не я наверно просто затупил сейчас уже сейчас э... да я, я скорее всего тупанул ты говорил у тебя там стрим какой-то да господи они прекрасно знают если я туплю но ну, я туплю по ага. человечески в этом а много тебе людей смотрят ну да, ну среди, ну все, все правильно. Черное море, в Средиземное, что все правильно. Нет, говорить. все правильно. Выход в Средиземное море? Да. Это миллиарды, миллиардов. миллиарды. Миллиарды, миллиарды. А нет, я тебе смотри, я тебе подрум. Ну, я ну, повторю ну, свой ну, вопрос. Если ну, бы Россия и... не контролировала Крым, у нее что, выхода нету в Средиземное море? Нет, выходы есть. Проблема в том, что Крым как таковой это инфраструктурный уже выстроенная сама по себе структура. То есть построить, Чего? построить город, вот построить, например, Дубай. Они же не за год, не за два построились, десятилетиями строились. Что сейчас это именно является очень огромным инфраструктурным городом. Очень, Аминь. очень удобно прийти, например, и захватить Ялту, правильно? Которая уже выстроена, уже все готово. Ну, я тебя правильно понял? Ну, если с моих стороны, если с твоих, то с твоих слов так. Mm -hmm. То есть, ты, ты, этот, ты пользу, пользуешься теми принципами, то есть, зачем у себя что-то выращивать, если пойти можно подождать, пока у соседа созреет урожай, с мешком пошел, набрал, ну, зачем? Не, это немножко ты утрируешь. Как немножко же я немножко что утрирую? Просто, там, там много всякой политики, я не хочу лезть в политику. Подожди, ты ж меня сам спросил, за, ты за в такое? политике разбираешься? Ты мне сказал. Ну. ну, я понял, да, все равно молодец, все, я не, не, не хочу просто лезть, не хочу доказывать, а осуждать просто как бы. Хорошо, ну, ладно, надо... задам, тебе, задам тебе от себя вопрос. Россия собирается изготавливать детали для Боинга и Аэрбаса, чтобы продлить срок службы эксплуатации тех самолетов, которые она прихватизировала. Как ты считаешь, это хорошая идея или, или плохая? Но ну, если будут делать технологически все правильно, то это хорошая идея. А как же они могут технологически делать все правильно, если чертежи, скорее всего, они спионерили? Потому что я сомневаюсь, чтобы Боинг дал России чертежи. Ну все. Ну, техно... Нет, технологию наладить, это, как, знаешь, как вот э, касаемо технологии вот китайцы. Они ебают копии, пи... просто молодцы. Японцы, китайцы, они делают копии. Они корейцы, вьетнамцы делают очень охренительные копии. Но сейчас вот на данный момент, куда не плюнь, в плане э, технологической вот это вот хренотени, где все это изготавливается? В Китае. Самые лучшие айфоны, Самсунги, о, Samsung, о, еще остальная тень который запускает в космос, там Илон Маск, в, Укра... в Украине делают дро Собирают ты, ты наверное дроны. Не, ты наверное не и... понял они и... это делают и... потому что у них дешевая рабочая сила а технологию им дает не, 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 Запад не, не, не. потому что потому что нет технологии они наладили производство и сейчас китайские именно машины Которые вот эти вот, эти самые, господи, говно на батарейках, как я говорил Володя Яковлев, полицейский с рублевки, как оно, в принципе, есть. Говно на батарейках. Они являются самыми топовыми. Тесла уже защеку берет, там, так там такие махины. Я тебе ну, еще раз он. говорю: технологии Это им не дает технолог. запад. Не, не Китайцам. Кому. Китайцам. Китайцам, японцам, китайцы, которые с западом не, не, не дружат, говорят, идите на. Якцы, кита... Якцы китайцы не дружат с Западом. Не, они делают, понимаешь, есть момент, когда ты делаешь копию по, ну, почему-то заказу, и ты делаешь копию. Причем ну, комп... ни одна компания в мире не будет согласна, чтобы делали копию дешевую, делали, продавали ее За, ну, в 2-3 раза дешевле. Я копию. тебе еще они раз говорят, говорю, вот это почему делаются айфоны в Китае? Потому что там а, дешевая рабочая там... сила. Нет, они им дали технологию, а те им отдают готовый нет, телефон. Нет, что нет? нет. Нет, потому что там не дешевая рабочая сила, но ну, это как один из моментов, это ты прав, правильно говоришь, это раз. А Во-вторых, во во потому что там именно есть производство, наладить точно такое же производство, технологический процесс, цепочку от э, куска э, редкоземельного металла, который пихают блядь, батарейки, угу. до самого айфона угу. на территории страны. США. Mm -hmm. Это очень тяжело. Почему? Потому что у них там Почему? Бюрок бюрократия раз. Доставки два, еще какая-то хрень три. А китайцы не делают, просто строят завод и живут там люди полгода. Слушай, а ты тематические стрибы проводишь какие-то? У тебя тема какая-то. А, а что ты, ну, нет, о, чем, нет, о, чем, нет, о чем ты фильм. разговариваешь? А? Фильмы мы смотрим. А, вы фильмы. Сериалы. С... Фильмы смотрите. Я понял. Сериалы. Я понял. Ну ладно, смотрите фильмы. Сериалы. Давай. Да, давай. Выздоравливайте. Вот за штем